Продолжение следует... <casos> <Tower Cali> такой Да? А я вроде бы я, я буду комментировать ситуацию. Надо не делать. день предпринимателя. Сейчас в основном основная масса народа в нас в Украине, все предприниматели. Хочу всех поздравить с профессиональным праздником, пожелать здоровья, удачи в этом нелегком труде. А для нас, чтобы руководство Возраком и от кого это зависит. Конечно, не повышали рыночные сборы, не повышали местовое, потому что таких дорогих цен, как у нас в ребенке, идет на уровне большого города, а доходы маленькие, расходы очень растут. Надо, конечно, более серьезно подойти к этому вопросу. Ничем, допустим, как было два метра для одного, допустим, предпринимателя для столов. Ничего не увеличилось. Ни размер площади, ни какие-то не добавились услуги, какие-то улучшения места рабочего. А с каждым разом рыночные сборы повышаются и повышаются. То же самое с лабораторией. Очень дор дорогая лаборатория у нас. Почему? И для того, чтобы развивался малый бизнес, тоже бы хотелось, чтобы наше правительство налоги. Все, благодарю за внимание. налоги, а? Да, начиночка там жем. Да. Просто поздравление, сейчас ты должен. Ну да. да Так, здоров'я, ти ж, мабуть, там жила. Що ж таке є необычне побажати? Ано, ну, так може. Напередодні свята я хочу побажати своїм колегам здоров'я, щастя, сили, ради у нашій нелегкій праці, як деякі вважають. Але нам тут потрібно працювати, і ми будемо тут працювати, може, і не один рік, тому що зараз країна переживає важкий час. І щоб все у вас було гаразд. Я бажаю вам гарних покупців, взаємопорозуміння з ними, щоб вони були до вас гарними і ви їх гарно обслуговували. Приходьте до нас, не бійтеся, у нас завжди свіжа продукція, а не згарно. А вам здоров'я і щастя. Хочеться побажати вам порозуміння із нашими, з нашою місцевою владою. Нехай трошки зглянуться на нас і продумають налоги. А так будемо працювати і далі. Счастья, здоровья вам, гарного настрою, чтобы вы шли каждый раз на свою работу и с радостью. Все? Реклама!

Что не смогу ловить.